На сегодня мы говорим о том, что человек похищен. Почему? Потому что мы не знаем, что произошло, какие следственные действия в отношении его вот сейчас происходят, кто э, принял решение о его задержании или это не задержание, или это похищение. А, оказать э, должную правовую защиту э, мы не можем. Поэтому мы говорим о том, что э, в нашем случае, в нашей стране э, некто приватизировал правоохранительную систему и э, пользуется ею по своему собственному усмотрению. Заявление Генпрокуратуры э, произведено для широкого загала, да, чтобы все мы понимали. А есть конкретные следственные действия, есть конкретные обязанности и, э, у следователя, у э, партийного руководителя. О! здравствуйте. Ой, ой, ой! Макс, Макс сказал правду. Чисто, чиш, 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 что, что это? Не, ну я понимаю, попросили, но у нас же есть власти, наши виноватые обязанности, виноватые которые мы должны исполнять. Это вы нас попросили, их вы не просили Вы раз. Вы представитесь, вы Мы Вы представились им журналистам, милиции представились. А нам мы не представились. Вот а представили. ну, мы, мы представим. Представьтесь, пожалуйста, вы можете отходить служителей, которые проводят Приїхав подивитися, що тут трапляється. Ну, була вже е, вскрита Вкрите було приміщення. Юристу пред'явили документи санкції, власне, на обшук. Е, ні. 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 І до мене прийшли якісь хлопці з Новоолександрівки та з Кривого Рогу, а також Генпрокуратура і Служба безпеки України. И что-то хочет в меня найти с точки деятельности фонда.